Всем привет! Приобрел на даче мобильный душ для того, чтобы была теплая вода, чтобы можно было помыться и помыть посуду. Так как я в дом еще не завел воду, мы там без воды сидим, а хочется уже теплая вода, чтобы была, чтобы можно было в доме помыть посуду и сполоснуться. Вот, решили приобрести вот такой душ. Выбрал я самую мощную модель, это Энергия 3400 киловатт. Есть послабже модели. Вот. Смотрим, что внутри. Внутри есть лейка, шланг в комплекте. Это я все открою, подсоединю позже. Так, сам душ. Вот, и инструкция.